обманул, не совсем рыжие волосы, каштановые больше. Прячусь, меняюсь. Олечка, мы с тобой познакомились давно. Еще в Ростове, потом увиделись в Уфе. Я была очень рада участвовать на очередном форуме, который открывал как раз этот проект. Вы знаете, это чудесная женщина, которая не просто собирает людей, которым нужно пообщаться, нужна помощь в чем-то. Мы еще и все друг друга рады видеть. Понимаете, мы здесь не чувствуем себя конкурентами. Мы не чувствуем себя людьми, которые вот сейчас должны что-то новое представить, как-то себя проявить по-особому. Мы просто друг другу рады. Олечка, мы тебе очень благодарны за это. Несмотря на то, что я кандидат наук экономических, я еще магистр психологии, но приехала я к вам с шаманским бубном. Поэтому, если кому-то интересна практика, как говорили уже сегодня у костра, вот, то это ко мне или просто поговорить. Я думаю, что мы найдем общие темы. Спасибо большое.